Черт с тремя золотыми волосами. Сказки братьев Гримм. Озвучивает Анастасия Реаль. Жила однажды бедная женщина. Вот родила она сыночка. Родился он на свет в рубашечке. И было ему предсказано, что на 14-м году он женится на королевской дочери. И случилось, что вскоре после этого прибыл в эту деревню король. Но никто не знал, что это король. И когда он стал расспрашивать у людей, что тут у них нового, ему ответили: да вот, родился у нас на этих днях ребенок в рубашке. Что он не задумает, во всем ему будет удача. И предсказано ему еще, что на 14-м году будто он женится на королевской дочери. А было у короля сердце злое. Разгневался он, узнав о таком предсказании, и пошел к родителям ребенка. Прикинулся таким ласковым, таким добрым и говорит: люди бедные, отдайте мне вашего ребенка, уж я о нем позабочусь. Поначалу они отказывались, но когда этот чужой человек предложил им за это немало золота, они и решили: уж раз он родился счастливцем, то будет это для него к лучшему. И они согласились и отдали ребенка. Положил король ребенка в походный ларец и поскакал с ним на коне дальше. Подъехал он к глубокому омуту, бросил ларец в воду и подумал: вот я и спас свою дочь от непрошенного жениха. Но ларец не утонул, а поплыл словно кораблик, и ни одна капля воды в него не просочилась. И отплыл он на 2 мили от королевской столицы, приплыл к мельнице и остановился у плотины. Стоял поблизости работник с мельницы. Он заметил ларец и вытащил его на берег, думая найти в нем немалое сокровище. Но когда он его открыл, то увидел, что лежит в нем красивый мальчик, здоровый и веселый. Он принес его к мельнику, его жене. И так как детей у них не было, то мельничиха обрадовалась и говорит: это сам Господь, Бог послал нам дитятка. Стали они о найденыше заботиться, и он вырос, воспитанный во многих добродетелях. Но вот случилось однажды, что король, желая укрыться от грозы, зашел на мельницу и, заметив рослого мальчика, спросил у мельника его жены, не их ли это сын. «Нет», — ответили они, — «это найденыш. 14 лет тому назад его принесло в ларце к нашей плотине, и работник вытащил его из воды. Тогда король понял, что это никто иной, как тот самый счастливец, которого он бросил в воду, и он сказал: а нельзя ли будет, люди добрые, послать его моим письмом к королеве? Я дам ему за это в награду 2 золотых. Как прикажете, король, — ответил мельник и мельничиха, и велели юноше приготовиться в путь-дорогу. И написал король королеве письмо, и было в нем сказано: как только этот мальчик прибудет с моим письмом, я приказываю его убить и закопать в землю, и сделать все это надо до моего возвращения. Отправился мальчик с этим письмом в дорогу, но в пути заблудился и попал под вечер в дремучий лес. В темноте он заметил огонек, пошел навстречу ему и очутился около избушки. Пошел он туда, видит, сидит дочка старуха, а больше в избушке никого нет. Она увидела юношу, испугалась и говорит: ты откуда и куда направляешься? Я иду с мельницы, — ответил он, — направляюсь к королеве, несу ей письмо. Да вот заблудился в лесу и хотел бы у тебя переночевать. Бедный ты мальчик, — молвила старуха, — ведь ты попал в разбойничий притон. Когда разбойники вечером вернутся домой, они тебя убьют. Ну что же, пускай приходит кто угодно, — ответил юноша. Я никого не боюсь. Я так устал, что идти дальше не в моих силах. И он лег на лавку и уснул. Вскоре явились разбойники и гневно спросили: почему тут лежит какой-то чужой мальчик? Ах, — сказала старуха, — да ведь это ж еще совсем невинный младенец. Он заблудился в лесу. Я из жалости его приютила. Он должен доставить письмо королеве. Распечатали разбойники письмо, прочитали его, а написано в нем было, что как только он явится, его немедленно убить. И вот почувствовали жестокие разбойники жалость. Их атаман разорвал письмо и написал вместо него другое, где сказано было, что как только он явится, его тотчас должны обвенчать с королевской дочерью. Они оставили его спокойно спать на лавке до самого утра, а когда он проснулся, дали ему письмо и показали дорогу.
Королева, получив письмо и прочитав его, поступила так, как в нем было и указано. Она велела устроить пышную свадьбу, и королевна была повенчана со счастливцем. А так как юноша был красив и ласков, то жили они с ним в радости и довольстве. И вот спустя некоторое время король вернулся в свой замок и увидел, что исполнилось предсказанное, и счастливец повенчан с его дочерью. «Как же это случилось?» – спросил он. «Ведь я в своем письме дал совсем другой указ». Тогда подала ему королева письмо и сказала: «Пусть, мол, сам поглядит, что в нем написано». Прочитал король письмо и сразу заметил, что его подменили другим. Он спросил юношу, куда девалось веренное ему письмо, и почему он принес вместо него другое. «Я ничего об этом не знаю», — ответил он. «Должно быть, его ночью подменили, когда я спал в лесу». И сказал разгневанный король: «Ну, это тебе так-то легко не удастся. Кто хочет получить мою дочь в жены, тот должен добыть мне из ада 3 золотых волоса с головы черта. Если принесешь, что я требую, то останется моя дочь твоей женой». Думал король, отделается от него раз и навсегда. Но счастливец ответил: «Что ж, золотые волосы я вам добуду. Черта я не боюсь». На то он простился с королем и начал свое странствие. И привела его дорога к одной столице. Городской привратник начал его расспрашивать, какое он ремесло знает и что умеет. «Я все умею делать», — ответил счастливец. «Тогда окажи нам услугу», — ответил привратник. «Объясни, отчего наш фонтан на рыночной площади, из которого прежде било вино, не иссяк, и даже вода из него не течет?» «Это я вам объясню», — ответил юноша. «Подождите только, пока я назад вернусь». И он отправился дальше, подошел к другому городу и опять спросил его привратник, какое ремесло он знает и что умеет. «Я все умею делать», — ответил он. «Тогда окажи нам услугу и скажи, отчего дерево в нашем городе раньше давало золотые яблоки, а теперь на нем даже и листика нету». «Это я вам объясню», — ответил он. «Только подождите, пока я назад вернусь». Шел он дальше и пришел к большой реке, и надо было ему через эту реку перебраться. Перевозчик спросил его, какое ремесло он знает и что умеет делать. «Я все умею делать», — ответил он. «Тогда окажи мне услугу», — сказал перевозчик. «Растолкуй мне, почему я должен все время заниматься перевозом, и никто меня никогда не заменит». «Я это тебе объясню», — ответил он. «Только подожди, пока я назад вернусь». Переправился он через реку и отыскал вход в преисподнюю. И было там черным-черно, и копотью все покрыто, а черта на ту пору дома не оказалось, и только сидела там его бабушка в широком большом кресле. «Чего тебе надобно?» — спросила она у него, и показалась она ему не такой уж и злой. «Да вот, хотелось бы мне добыть 3 золотых волоса с головы черта», — ответил он. «А не то придется мне со своей женой разлучаться». «Однако много что требуешь», — сказала она. «Когда черт вернется домой и увидит тебя здесь, то придется тебе с жизнью своей расстаться. Но мне жалко тебя. Я посмотрю, может, чем смогу тебе помочь». И она обратила его в муравья и сказала: «Заберись в складки моей юбки, там будет тебе безопасно». «Да, это-то хорошо», — ответил юноша. «Но я хотел бы еще получить ответ на 3 вопроса. Почему фонтан, из которого прежде било вино, нынче иссяк, и даже вода из него не течет? Почему на дереве, на котором раньше золотые яблоки росли, нынче даже листочка нету? Почему перевозчик все время перевозит с берега на берег, и никто его никогда не сменит?» «Эти вопросы трудные», — ответила бабка. «Но ты сиди смирно и слушай внимательно. Что скажет черт, когда я стану вырывать у него 3 золотых волоса?» Вот наступил вечер, и воротился черт домой. Только вошел он, и видно, сразу же заметил, что воздух какой-то нечистый. «Чую мясо человечье», — сказал он. «Тут что-то неладно». Он заглянул во все углы
Стал искать и обшаривать, но только ничего не смог найти. Тут стала бабушка его бронить. «Да ведь здесь только что подмечено», — говорит, «и все в должный порядок приведено, а ты все снова раскидываешь. Вечно ты чуешь носом человечье мясо. Садись-ка ты лучше да поужинай». Поел он и попил, видно, сильно устал, и склонил голову на колени бабушки и попросил шеи в голове у него поискать. Тут вскоре он и задремал, засопел и захрапел. Схватила тогда старуха один золотой волос, вырвала его и положила около себя. «Ой!» — вскрикнул черт. «Ты что делаешь?» «Да это все дурной сон приснился», — ответила чертова бабушка. «Вот я и схватила тебя за волосы». «Что ж это такое тебе приснилось?» — спрашивает черт. «Приснился мне фонтан на рыночной площади. Било из него прежде вино, а теперь он иссяк, и даже вода из него не течет. Скажи, что причиной тому?» «Эх, если б знали они», — ответил черт. «Там сидит жаба под камнем. Если убить ее, то вино потечет снова». Стала чертова бабушка опять в голове у черта в шее искать. Тут он снова заснул и так захрапел, что даже стекла в окнах задрожали. И вырвала у него она второй волос. «Ух, да что ж ты делаешь?» — вскрикнул разгневанный черт. «Ты не сердись», — ответила она. «Это спросонок». «И что же опять-то тебе приснилось?» — спрашивает он. «Да приснилось мне, будто растет в одном королевстве яблоня. Прежде приносила она золотые яблоки, а теперь даже листьев на ней нету. Что причиной тому?» «Эх, если б знали они», — ответил черт. «Ее корни мышь подтачивает. Если ее убить, будет она снова родить золотые яблоки, а будет мышь и дальше грызть корни, то и вовсе она засохнет. Но оставь ты меня в покое с этими снами своими. Если ты еще раз помешаешь мне спать, получишь пощечину». Тут стала бабушка ласково его успокаивать и принялась опять искать у него в голове, пока он не заснул и не захрапел. Тогда она схватила третий золотой волос и вырвала его у него из головы. Тут черт как подскочит, как закричит. Хотел было уже и с ней расправиться, но она снова его успокоила и сказала: «Что тут с дурными снами поделаешь?» «Да что же тебе это снова-то приснилось?» — спросил он с любопытством. «А снился-то мне перевозчик. Жаловался он, что должен все перевозить с берега на берег, и никто его никогда не сменит. Что причиной тому?» «Эх, дурак же он», — ответил черт. «Если кто подойдет, чтоб через реку переправиться, пускай даст он ему в руки шест. Вот и должен будет другой стать перевозчиком, а он освободится». Чертова бабушка, вырвав 3 золотых волоса и получив ответ на все 3 вопроса, оставила старого черта в покое, и он проспал до самого утра. Вот черт снова ушел. Достал тогда старуха из складок своей юбки муравья и вернула счастливцу его человеческий облик. «Вот тебе и 3 золотых волоса», — сказала она. «А что ответил черт на твои 3 вопроса? Ты, пожалуй, и сам услышал». «Да», — ответил счастливец, — «я все услыхал и хорошо запомнил». «Ну, вот я тебе и помогла», — сказала она. «А теперь ступай своей дорогой». Поблагодарил он старуху за помощь в беде, вышел из ада и был доволен, что во всем ему так посчастливилось. Пришел он к перевозчику и должен был дать ему обещанный ответ. «Сперва перевези меня на тот берег», — сказал счастливец. «Тогда я тебе скажу, как освободиться». И когда они переправились на другой берег, он дал ему чертов совет. Когда кто подойдет опять к берегу и попросит его перевести, ты сунь ему шест в руки. Шел он дальше и пришел в город, где росло бесплодное дерево, и где городской привратник тоже ждал ответа. И сказал он ему тогда, что услышал от черта: «Убейте мышь, грызущую корни дерева,
и оно опять будет родить золотые яблоки. Благодарил его привратник и дал ему в награду за это 2 навьюченных золотом ослов, которые должны были следовать за ним. Наконец пришел в город, где перестал бить фонтан, и он передал привратнику то, что посоветовал черт. Надо найти жабу, а сидит она под камнем в фонтане, и ее убить, и опять забьет фонтан вином. Благодарил его привратник и дал ему тоже 2 навьюченных золотом ослов. Наконец счастливец воротился домой к своей жене, и она обрадовалась от всего сердца, что снова его увидела и узнала о том, что все хорошо ему удалось. Он принес королю то, что тот от него потребовал: 3 золотых волоса из головы черта. И когда увидел король 4 ослов, нагруженных золотом, то был и совсем доволен, и сказал: Ну, теперь все условия выполнены. Пускай моя дочь остается твоей женой. Но скажи мне, мой любезный зятек, откуда у тебя столько золота? Ведь это ж богатство немалое. Да переправлялся я через реку, ответил он. и лежало оно словно песок на берегу. Ну, я и забрал его с собой. А нельзя ли и мне его добыть? Спросил король, и одолела его великая жадность. Да сколько угодно вам будет, ответил счастливец. Есть на той реке перевозчик. Вы попросите его перевести вас на другой берег, а там уж и набьете себе полные мешки золота. Отправился жадный король торопях в путь дорога, прибыл к реке и дал знак перевозчику, чтобы тот перевез его. Подъехал перевозчик и предложил ему сесть в лодку, а когда подъехали они к другому берегу, сунул тот ему в руку свой шест, а сам выскочил из лодки. И с тех пор должен был король в наказание за свои грехи сделаться перевозчиком. А что ж, переводит он еще нынче. Это как же, ведь никто шеста из его рук не возьмет. Надеюсь, вам понравилась сказка в моем исполнении. Оставляйте ваши впечатления в комментариях и подписывайтесь на мой канал. Надеюсь снова вас увидеть. До встречи!